Ребята, всем привет! У меня на машине стоит вот такая сигнализация Шерхан Мобикар Б. И недавно у меня появилась ошибка. Ошибка номер 10. То есть автомобиль не заводится. Вот я сейчас покажу вам на примере. Вот. Чтобы запустить автозапуск, надо нажать кнопку 3 и подержать. Вот давайте нажмем. Ага. Это еще и батарейка села. Так, ну ладно. В общем, грубо говоря, машина не заводится с автозапуска. И здесь пишет ошибка номер 10. Ошибка номер 10 по коду это выключено или выключилось зажигание. Вот смотрите, есть схема у меня этой сигнализации. В общем, вот замок зажигания. Вот реле, которое включает и выключает зажигание на стартер. Вся причина может быть крыться именно в нем. Контакты подгорают зимой, когда большая температура, и в общем контакта нет, не подается контакт на стартер. Сейчас я попробую найти это реле у себя в машине. У меня есть вот такое реле, оно такое же, и посмотрим, получится. Если его поменяю, получится, заработает, значит мы решим проблему с этой ошибкой. Если не заработает, будем искать дальше. Так, ребята, смотрите, нам нужно снять вот эту вот пластиковую штуку. Она крепится на двух винтах. Вот. И где-то тут. Второй вот. Все снимаем, потом залезаем туда и ищем реле или что-то еще. Сначала, может, поищем предохранитель. Может, дело просто в предохранителе. Итак, поехали. Сейчас сниму, а потом все покажу. Так, ребята, вот смотрите, я все снял. Вот смотрите, плохо наводится резкость, конечно. Вот есть предохранитель. Вот он. Сейчас я его открою, и мы с вами посмотрим, живой он или дохлый. Сам блок сигнализации я здесь вообще не вижу. Похоже, он где-то в другом месте. Но этот предохранитель явно от сигнализации. Будем смотреть. Итак, ребят, вот оно, несчастье. Я вытащил оттуда предохранитель. Вот, к сожалению, не видно, но я вам сразу хочу сказать, что он дохлый. Сейчас я поставлю другой, и мы попробуем испытать автозапуск. Так, ребятки, купил я два предохранителя. Вот этот красный, это 10 ампер, а синий 15. Позвонил знакомым в сервис, которые сигнализациями, ну и электрикой занимаются. Сказали, ставь на 15 и забудешь такую проблему. Я, конечно, большой скептик в том, чтобы ставить вместо пониженного значения повышенное, так как, сами понимаете, можно и проводку спалить. Но ладно, попробуем, раз уж ребята говорят, что можно. Сейчас поставлю и будем испытывать. Итак, ребят, момент истины. Вот он автомобиль. А вот он брелок. Предохранитель я поменял. Ну и давайте. Жму я кнопку и проверяем. Опять батарейка села.
Но смотрите-ка, чудо свершилось. Автомобиль завелся. Так что вот вам ошибка номер 10 и ее решение. Дело просто в предохранителе. Все, всем пока. Спасибо за внимание.